Разрахунок до боя. По Сейчас проводится практическая стрельба зенитной установки ЗУ-23-2. Вот. Это уже итог занятий, которые были проведены в течение двух недель с личным вставом. Две недели то есть, занимались теория, э, изучали тактика технические характеристики данной установки, вот. практически разборка-сборка. А сегодня уже идет итог, то есть проводится стрельба, непосредственно э, боевая стрельба. Каждый расчет производит стрельбу по итогам, которым получают оценки и, соответственно, будут выданы э, по свечению. Люди обучены, то есть э, стрельбу Проводят 4-5 благодаря инструкторам, которые здесь с нами занимаются. В принципе, результат хороший, очень хороший. В связи с постановкой данного вооружения на вооружение с национальной гвардии. То есть эти люди обучаются. Вот, и по приезду в частя будут, соответственно, занимать эти должности. Все, Готов?